плескалась салютом зелени, расстреляла дождями холодными, развалилась по улицам радостью, так душила объятиями ложными. О потерянном времени сказочки, о любви безответной истории и с надеждой о будущей старости, попутной весной заколдованной. И в дремучем лесу лицемерия, на болотах смердящей ванили, 39-й пентхаус Кощея покрывается горстями пыли. Перебрались герои сказочек, и по улицам бродят босые. У людей сейчас сотни отмазок не пускать их в дома и квартиры. Но случается где-нибудь чудо, находят героев по новой странице. Жасмин в бриллиантах и шубе, а джин с Аладдином в ипотеке кредита. Красной шапочке с волком нынче заботы, котлеты заморские так популярны. Но замещение импортных уток пирожков производство вернуло на лавки. Поросята открыли суперпельменную, шоурум презентует братец Иванушка. Все становятся слишком надменными, исчезая из детства, из памяти. И навеки в наложницах осени золотые стихи и послания заплетаются нежными строками. Кастаньеты дождем барабанят. С каждым веком все меньше надежды, что когда-то внутри все оттает, человек снова станет, как прежде. Растворяясь в небесном пространстве, и весне бесконечно развитой, я кораблик в ручей запускала с пожеланием любви и открытия.